утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Ну вот, все готово. А что, по-моему, хорошо получилось. Да не хорошо, а просто здорово. Здравствуй, Зубок. Здравствуй, Шунечка. Тебе правда нравится? Рисунок? Очень нравится. Грибок на нем как настоящий. А он и есть настоящий. Это ведь портрет. Чей портрет? Да гриба же. Ну, я сегодня рано утром в лесу его нашел. А как нашел, сразу домой за карандашами побежал, чтобы портрет сделать. И не сорвал его? Ну что ты, Шунечка, это же первый белый гриб, который я нашел в этом году. Может быть, еще кто-нибудь увидит и тоже порадуется. И тогда у нас в лесу настоящий праздник получится, вот. Какой праздник? Ну, самый веселый, с играми и песнями. А называться он будет «Праздник первого гриба». Вот. А гостей на свой праздник вы пригласите? Всем здравствуйте. Здравствуйте, тетушка Дарья. Конечно, пригласим. Мы гостям всегда рады. Позовем всех-всех своих друзей и будем с ними на полянке вокруг гриба хоровод водить. Да. Ну, в таком случае, друзья мои, думаю, праздник удастся на славу. В лесочке в густом притаился под кустом ни зайчонок, ни волчок. Кто б вы думали? Грибок! Под зеленым под листом он устроил себе дом. Веселись, лесной народ, на поляне гриб растет. Не по дням, а по часам, прямо к самым небесам. Растет наш грибок каждую минуточку, на самую чуточку. Стоит посреди полянки, крепенький, в коричневой шляпке. Шляпкой березовый листок поднимает, лес собой украшает. Бежал как-то мимо ежик. Увидал грибок и обрадовался. Очень я грибы люблю, как увижу, наколю на свои иголки и домой под елки. Только хотел ежик сорвать грибок, а тут откуда ни возьмись, белка. Из дупла на ветку скок, вижу под кустом грибок, да на толстой ноженьке, да такой хорошенький. Я тоже грибы люблю, мне тоже его отведать хочется. Так ведь он маленький, нам на двоих его не хватит. Ой, что ж теперь делать-то, а? Известно что, просить грибок, чтобы он больше подрос. Ты расти, расти, грибок, вырастай хоть на вершок. В ширину и прямо ввысь, шляпкой к солнышку тянись. Услыхал грибок песенку и подрос. Обрадовались друзья, хотели было сорвать его. Да тут, на поляне, заяц появился. Он шел на огород за морковкой и услышал веселую песенку. Дай, думает, посмотрю, что там происходит на поляне. Я бежал на огород, вижу, гриб большой растет, и толпа стоит кругом, кто последний за грибом? Стал зайчишка и себе кусок гриба просить. А звери ему говорят: грибок небольшой, если его разделить, и каждому по чуть-чуть достанется, и не распробуешь. О, как же теперь быть? Что же делать? А я знаю, что надо опять песенку петь. Ты расти, расти, грибок, вырастай хоть на вершок. В ширину и прямо ввысь, шляпкой к солнышку тянись. Услышал грибок песенку и еще подрос. Вот обрадовались друзья. Ну, теперь можно и рвать грибок. Да, можно, только жалко. Вон он какой хороший. От него вокруг даже красивее стало.
Посмотрели, друзья, посмотрели и решили оставить грибок. Не трогать его. Пусть стоит, пусть с тобой лес украшает. Услыхал об этом Михайло Потапыч и поблагодарил малышей. А за что? Ну, за то, что они такой праздник устроили. Праздник первого гриба. Молва по лесу идет, на поляне гриб растет. Не по дням, а по часам, прямо к самым небесам. Выше неба, выше туч, вырастает гриб могуч. Он на грибкой ножке, прямо у дорожки. Кто подходит близко, кланяется низко. Вот так праздник у нас получился! Да, а теперь пора и угощение попробовать. От ваших веселых песен после первого гриба еще много-много других появилось. Так что готовьте быстрее чашки, тарелки. Будем пить чай и есть пирог с грибами. Тогда я побегу и позову всех наших, а? Ну, только сначала давайте попрощаемся с ребятами. До свидания, мальчики и девочки! До свидания, ребята! Всего вам самого доброго, дорогие друзья! Ангела-хранителя! Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам, новый день приходит к нам.